Можно ли справиться с храпом? Давайте сначала разберемся, откуда храп берется. Знаете, в чем сходство храпящего человека и бегемота? Оба они открывают рот, не опуская нижнюю челюсть, а поднимая голову. В этом состоянии, во сне, вдох происходит одновременно через нос и через рот. Формируется воздушный поток, и в нем мягкое небо начинает трепетать как флаг, вызывая храп. Поэтому для того, чтобы справиться с храпом, необходимо научиться расслаблять мышцы шеи. Хотите узнать об этом больше? Подписывайтесь на мой канал.